Добрый день, сегодня у нас на ремонте Chevrolet Tahoe АКПП GM 8L90. Владельцы автомобиля беспокоили сильные пробуксовки во время переключения передач. Пробег 140 тысяч километров. Замена масла в трансмиссии проводилась всего один раз. После вскрытия трансмиссии мы обнаружили изношенные фрикционные и стальные диски. Также мы обнаружили выработанные втулки. Поршни задубели и потеряли свою эластичность. А гидроблок АКПП был сильно загрязнен. А с полным ремонтом и ценой данной трансмиссии вы можете ознакомиться в нашем телеграм-канале.